Сама сеточка поддевается, отвертка тоненькая, аккуратненько. Там 3 пистончика, ничего сложного нету. Дальше откручивается 2 самореза, снимается твиттер, пищалка. Потом выкручивается вот этот дальний саморез. Аккуратненько, лучше магнитной отверточкой. По периметру все это отщелкивается, снимается вверх. Итак, сняли динамик, сняли серебристую часть. Остается снять саму эту конструкцию воздуходува. В сторону уплотнитель. Отвертка поддели боковую часть. Скинули. Остается 1, 2, 3, 4 саморез. Потом аккуратненько снимается на себя. Подергиваем, лопаточка пластиковая. Ну, кто чем. По периметру. По периметру аккуратненько проклеивается шумоизоляция. Это не принципиально, любую, которую найдете. Особо жирную не надо, иначе все это не закроется. Собирается все в обратном порядке. Также звук может идти вот место соприкосновения стойки боковой с панелью. Проклеивается моделином, продается в любых автозапчастях. Единственная проблема при снятии может возникнуть. Нужно аккуратненько подлезть за этот пистончик и провернуть его на 90 градусов с пассатижами. И тогда все хорошо снимается, без проблем, без замены пистонов. При шуме между стеклом и торпедой туда закладывается уплотнитель. Китайцы присылают, все нормально встает, без проблем.